трудно притворяться, что когда всем весело, мне с ними тоже. Так что, когда все вокруг счастливы, так устаешь. А я всего-то хочу пилотировать Еву. И вообще, я люблю быть одна, и мне не нужна никакая вот эта дурацкая дружба. Тем более, что им всем наплевать, какая я на самом деле. Но пока у меня высшие баллы, я могу работать в нерве и сама себя содержать. Правда, за последнее время мне пару раз показалось, что быть с кем-то рядом тоже неплохо. Чего вдруг? На меня это не похоже.